Добрый день, меня зовут Бачай, мы с Алматы, мне 61 год. У меня 2 внука, одному 4 годика, второй скоро будет годик. Моя младшая внучка сильно болела, в тяжелом состоянии попала в больницу. Лежала она там 7 дней, как раз был карантин, сильная эпидемия этого ковида. После этого, после 7 дней мы ее выписали, домой забрали. Домой забрали с сильной одышкой и аллергическое состояние, все тело было в красных пятнах. После этого мы ей давали усиленно Доримарин по 4 раза в день. И вот за неделю у нее все прошло. Мы сами даже удивились. И мы поверили. О Доримарине мы узнали в 2018 году. У меня там устроилась сноха, Асели ее звать. Она была менеджером по продажам в колл-центре. После этого мы купили... Вперед я не поверила, потому что очень много мы брали вот эти БАДы разные, детям давали, не поверили. Но после того, как вот внучка вылечилась, после этого мы стали верить и часто брать и покупать ее. Когда ему было 1,5 годика, мы ему начали давать, и он уже, даже ему 2 не было, он заговорил. И все удивлялись. Но он четко прям разговаривал. Но так у него основной не было серьезных заболеваний. Но мы никогда ни простуды, ничем не болели. Вот до 4 лет мы ни разу даже на больничной отделе не оставалось, ни один укол не принимали. Он любит футбол. С 2 лет он ходит на футбол. Я еще занимался спортом. Да? Да. Каким, кроме футбола, занимался? Я люблю еще круче футбол, чем спорт. Ты с папой тренируешься? Угу. Да, я как бабушка, например, смотрю на них. Конечно, нужно. Это очень хороший продукт, я так думаю. Потому что на глазах я бы не поверила бы, если бы сама не увидела, как она вышла из больницы, прямо одышкой. До Доримарина в голову ей делали физиотерапию, массаж, но все равно ничего не прошло. Как уехала из дома, она так и приехала в таком же состоянии. Да, около месяца, наверное. Она дома болела. Потому что она была маленькая еще, поэтому не знали, что в маленьком возрасте можно давать. Вот с 3 месяцев она пьет. Спасибо большое этой компании Доримарин, что производит такой продукт, который доказал свое. Я так думаю. Потому что я уже верю в Доримарин и думаю, что детям надо прям с маленького возраста давать это. Удачи, чтобы у них все было хорошо в этой компании, и чтобы детки только питались этим. Спасибо, Доримарин, удачи вас.